Смазка для тормозной системы Bremsen Anti-Quick Pasta от Liqui-Moly специально разработана для монтажа, ремонта и технического обслуживания тормозных систем. Она крайне стойка к воздействию солей, температуры и воды и предотвращает появление скрипов и шумов, возникающих между поршнями тормозных цилиндров или поверхностями прилегания и накладками тормозных колодок. Смазка для тормозной системы чрезвычайно проста в применении. Очистите сперва металлической щеткой у суппортов тормозного механизма все направляющие, полости и рабочие поверхности. Затем тщательно очистите и обезжирьте детали тормоза быстрым очистителем Liqui-Moly Schnellreiniger. И смажьте после его испарения все направляющие тормозных суппортов, полости и поверхности прилегания смазкой для тормозной системы от Liqui-Moly. Следите, пожалуйста, за тем, чтобы смазка при этом не наносилась на фрикционную поверхность накладки или на тормозной диск. Liqui-Moly предлагает идеальную комбинацию для простого применения и хорошей коррозионной защиты. Быстрый очиститель Schnellreiniger и смазку для тормозной системы Bremsen Anti-Quick Pasta. Liqui-Moly для сохранения технического состояния и внешнего вида вашего автомобиля. Все из одних рук.